Привіт усім! Меня зовут Ольга, и я начинаю свой эксперимент. Я хочу поделиться с вами своей историей. Хочу начать кето диету, но не для того, чтобы похудеть. На данный момент у меня 71 килограмм. Я понимаю прекрасно, что начав то диету я все равно похудею, но это не является моей главной целью. Главная моя цель а, это изменить некоторые медицинские показатели, это показатели по почкам. Это показатели а, по желчному пузырю я предварительно зрола всі аналізи, УЗІ, здала кров, мочу, і я хочу посмотреть як ця дієта впливає на мій організм, як це буде відбуватися. Я буду з вами намагатися. Ділиться, от, вибачте, <смі> за мій українську таку мову не дуже гарно, але я намагаюсь. Тому є як є. А, до чому я к цьому прийшла? Тому що я столкнулась с такой проблемой, где медицина не очень хочет решать некоторые вопросы. Особенно те вопросы, которые... Почки с почками, вопросы желчного пузыря. Я понимаю, что есть разные методы. Но я хочу посмотреть, как кетодиета сработает, как все поменяется или не поменяется. Вот я хочу проэкспериментировать. Ну, скажем так, доктор, к которому я обращалась, он скептически настроен то есть результатов таких, чтобы можно было как-то на чем-то базироваться и основываться нет. Ну, во всяком случае, у меня их нет. Вот, поэтому я решила начать это все. Может быть, кому-то в дальнейшем пригодится. Я дальше буду чуть позже, пройдет месяц-два, посмотрю, как поменялись показатели, я дальше их озвучу, буду конкретно, возможно, все это рассказывать, частично буду показывать, что я ем, вот, и поделюсь дальше показателями, которые у меня были, и которые будут там через месяц или через два месяца пока не о чем говорить, поэтому я конкретно сейчас не делюсь своими какими-то проблемами, диагнозами и так далее. Вот это я сделаю чуть позже. Кому интересно, смотрите, наблюдайте, подписывайтесь, ставьте лайки. До встречи. Хай еще стать всем.